Всем привет! Это видео в помощь тем, у кого появился скрип подвески передней на Шкода Корок. У меня Шкода Корок 2020 года выпуска. Пробег сейчас на данный момент 46 тысяч. И первый раз, наверное, такой скрип появился на маленькой скорости, когда едешь. По таким глубоким ямам машина переваливается справа налево. Вот такой скрип спереди появился изначально. Где-то на 30, наверное, 35 тысячах. Вот ездил к официалам, еще гарантия была, они сказали, что все нормально, это конструктивная особенность автомобиля. Вот, ну и когда гарантия, соответственно, кончилась, этот скрип также стал еще больше проявляться, и проявляться он стал, значит, каким образом, когда вот руль медленно поворачиваешь, именно не быстро, а медленно поворачиваешь, вот прям в салоне было слышно, но, к сожалению, сейчас уже мне исправили, был слышен скрип, вот. Где-то на форумах я читал, там видео смотрел, что это якобы резинки стабилизатора поперечной устойчивости, но оказалось это не так. Посмотрели машину еще раз, уже не в рамках гарантии, и выявили под замену стойки стабилизатора. Действительно показали, я просто думал, они должны стучать, но, видимо, это совсем уже тяжелый случай. У меня они скрипели, то есть когда их поворачиваешь на машину на подъемнике, то они действительно скрипят. Вот стойки заменили, и настала наконец-то тишина. Надеюсь, это видео кому-нибудь поможет.